Это, так сказать, мой первый ролик, который именно еще я не того, короче, запись экрана. У нас метелька. Секретная, секретно все можно. Где-то смотрю Эдинс, так что не обращайте внимания. Ну ладно, давайте начинаем игру с Аланом. Я уже знаю, как сбегать, я играл уже, поэтому думаю, не составит никаких трудностей. Все, можно выходить. Понятно. Рыбка. Рыбки нам нужны, да? Да. А где может быть молоток? Молоток может быть здесь. Здесь его не было. Он был здесь. Открываем. Угу, пока. В клетку. Понятно. Извиняюсь за лишний шум. Просто, понимаете, дом не один и... Ну, короче, да. Так, погоди-ка. Извиняюсь за то, что я пропал на где-то месяца 2. Прости ты. Давай, мужик, уходи. Все, я могу выходить из клетки. Да, закрыть не могу. Так, я знаю пароль. Это получается у меня 0, 7, 0, 7, 32. У вас может быть любой пароль. 0, 7, 32. Ноль, 7, 32. Ок. Ой. Давайте дверь откроем. И погнали вот сюда. Сразу посмотрим. Опа, шпилька. Кстати, не будет ли здесь рыбок? Я не знаю. Но здесь есть лом. Здесь, если вы знаете расположение, там находятся все маски или что, пожалуйста, напишите, потому что я не знаю. Я обычно со взломки вообще играл, и поэтому не могу понять, не понимаю, где они находятся, и вот. Так сказать, честное прохождение. Вот, сейчас кирку соберем. Сейчас вот опустим. Что? Здесь у нас вообще ничего. Имба, имба, имба. Скроем дверь. Идем в клетку. Простите за подлагивание, потому что, во-первых, вот этот кружочек мне мешает. Вот. А я ничего не забыл там. Нет, все хорошо. Да? А, у нас же еще гасненький почему? Блин. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Все, ушел? Да, ушел. Не могу привыкнуть, то что все-таки не закрывается. Но где находится маска кролика, я знаю. Поэтому
если, ну, короче, в следующем ролике, во-первых, мы получим эту маску, я думаю. Вот. Откручиваем. И давайте сейчас будем разбивать. Твою же мать. И у нас там нет ни хрена. Дверной засов, значит, у нас... А? Открыл? Я дверь не замер. Все, мы успели. Нас поймали, заново начали. Походу, ну да, наверное, мы еще не будем забегать, потому что там 100% отвертка. Вот. Так, погоди-ка. Вон дверной засов, так что, ну, в принципе, можно уже Что-то здесь не сбегать, я думаю, да? Не, ну если не знаешь, что делать, то да. Все, он уже ушел. Ну, там 100% отвертка, и тут шуметь мы уже почти никак не будем, поэтому берем засов, вставляем его. А, блин. Открываем. О, рыба в туалете. Я, честно слово, не знал. И... И тут будет у нас этот ключ. Ну, в принципе, все, поднимаем лифт, да. И... Твою же мать. Бежим к лифту. Кстати, давайте спасем Эмили, я думаю. Это будет у нас, в принципе, как это. Или нет, давайте все-таки просто выбежим. Давай, быстрее. А если захотите, ну, даже не захотите, наверное, а в любом случае мне придется спасать Эмили. Вот. Давай, заходи. Давай. Я уже пытаюсь ставить. Да у меня есть все. Уезжаем. Пока. Это у нас быстрое прохождение, вроде бы за 8 минут. А я уже уехал. А меня тут нету. Также, возможно, сегодня на днях, может быть, в 20 как раз таки, и, ну, выйдет еще ролик. Попробую там либо же по Джокеру, либо же по Скулбою. Думаю, в Джокере мы будем на практике. А вот Скулбойчик там на легком. О, рыбка. Но я 100% там еще 2, ну ладно. Мы прошли 7 минут 31 секунду. Ну так-то запись идет 8 минут, потому что там еще в начале. Короче, если хотите вторую часть, давайте наберем хотя бы 1 лайк. И я пойму то, что, ну, что-нибудь такое подобное делать. Вот. И все. Что я еще хотел сказать? Я уже не помню, но... Да, в принципе, ставьте... Ну, давайте, ладно, не ставьте уже. Что-то перегнул палку, давайте наберем 1 лайк. И, серьезно, выйдет вторая часть. Без разницы, когда этот лайк наберется. Хоть сегодня, через, ну, на примере час, я, ну, заброшу этот колбой и сниму вторую часть, где мы будем, наверное, все-таки проходить в Алане спасать Эмили и проходить за саму эту Эмили. Но в Эмили я, наверное, не смогу, типа, на плохую концовку, только на хорошую. Ну ладно, давай, пока, удачи, хорошего тебе вечера.